Вот бассейн с пресной водой на открытом воздухе. Здесь вот ресепшн, здесь выдают полотенца, халаты, там есть раздевалочки. И здесь вот аниматоры организовали водное поло. Соревнования по водному полу. Вот мы как на Олимпийских играх. Опа, на наше забили. Все. Чемпионский бросок был. Давай. Оп, пас. Удар. Оп, все. Все. Ответный удар. Вот мы в бассейне с соленой водой. Вот здесь такая крытая зона. Крытая зона. Здесь столики, здесь бар. Здесь вот есть сауна. Вот. Это вот детский бассейн для малышей. А там дальше вот бассейн с морской водой. Сейчас небольшой идет дождик. Народ разбежался в основном, но все равно температура воды в бассейне. Вот я сейчас вид из окна. Такие здесь вот дельфинчики. Температура воды в бассейне. Сейчас вот 13:05, 33 воздух, 30 воздух, 33 вода. Очень хорошо. Здесь вот такие вип-зончики. Телевизор. Здесь можно попить коктейль, свежевыжатые соки. А дальше туда раздевалка, там душевые, шкафчики. Поэтому все хорошо. Сейчас я спущусь в бассейн и засниму его оттуда. Вот я вышел в бассейн, есть здесь такие вот поливалочки. Вот здесь вот зона джакузи, выходы. На улице лежачки по всему периметру. Сейчас они свободны, потому что идет небольшой дождь. Ну и начался еще обед. Час до 3 обед. Вода теплая, обалденно. Такие есть вот вип-зончики, зонтики. Вот там мы кормили оленей. Там он находится коттеджи. В общем, в принципе, очень хорошо. Да, прекрасно. Даже в дождь, при температуре воды 33, она еще и соленая. Глубина бассейна 1,80 м посередине, по краям 1,40 м. Все вокруг сосны, тепло и светло. Смотрим глубину бассейна. Вот потихоньку. Вот уже глубже. Вот такая глубина. Вот бассейн с морской водой. Сейчас дождичек разогнал народ. Но уже солнышко проглядывает. Ресторан Лесакадемия. Это ресторан для номеров коттеджа и вилл и номеров Family, не для стандартов. Температура воды 33 градуса. Вот пошел дождичек, разогнал народ. А мы балдеем. Нам дождик не почем. Бассейн с морской водой. Вода 33 градуса. Очень теплая, очень хорошая. Это главное отличие этого отеля от отеля солнечный. В Лес Арт Резорте всегда теплая вода. И зимой, и летом. Вот такая.
Переодевалка для женщин. Со шкафчиками. Ключик. На ручку. Фены. Довольно-таки хорошие. Ну, там зона помыться. Туалет. Довольно-таки много ящичков. Зеркальце. Мыло. И вот наш обед. Взяли себе на пробу различные салатики. Курочка тут, сердце. Мясо по-тайски. Мясо по-тайски. Индейка на гриле. Индейка на гриле. Гаспачо. Суп-пюре из брокколи. Суп-пюре из брокколи. Решили пиво в обед. И по пивку. И томатный сачок. Всем приятного аппетита. Дальше мы вам покажем все меню, которое было на обед. Приятного аппетита всем. Что у нас дают на обед? Огурцы свежие с помидорами, маслины, сорти грибов, филе сельди, арбузик, корзина фруктов. Ну, тут у нас различные салаты. Салат из авокадо в йогуртовой заправке. Салат с курицей ананасами. Салат жареный с миксом с сыром салатов. Салат мясное трио. И салат дачный. Салат сельдерей с курицей. Вот такие салатики. Ну, здесь традиционные сладости. В принципе, они такие же на завтрак, и ужин, и обед. Чай, кофе. Сердце говяжье. Было куриное бедро, сейчас принесу. Филе индейки. Свиная корейка. Пангасиус. Рыбка. Тут различные гарниры. Паста с курицей, кускус в томатном соусе, овощной микс, вермишель жареный, пюрешка и рис с овощами. Вот такой набор, в принципе, неплохо. Филе, картофельные кнели, рис отварной, киноа с овощами. Макаронные изделия, котлеты рыбные на пару, томатный сок, пиво, апельсиновый сок, то, что в обед, ужин, на завтрак, вино, компот из ягод, молоко, кукурузные хлопья, кукурузные шарики, микроволновочка, подождите, здесь еще водочка, шампанское пацанка наливает. Это пиво уже приготовили. Томатный сачок. Апельсиновый, яблочный. Из пачек. Все прилично, чистенько, красивенько, аккуратненько. Ребят, посмотрите, какая тут растительность. Весь отель утопает в зелени. Цветах, и розы, и хвойные. Это просто прелесть, настоящий лес. Красота. Приятно находиться. Гуляешь, а кругом, вокруг тебя вот такая красота. Обязательно приезжайте в Лес-Резорт. Мы сами даже не думали, как нам тут так понравится. Кто-то любит парк-отель солнечный,
Нам он тоже нравится. Но лес тоже очень впечатляет. Их нельзя даже сравнивать. Везде есть свои плюсы, свои недостатки. Но это два лучших отеля Подмосковья, в котором вы обязательно отдохнете, насладитесь природой, удовольствиями, развлечениями, а главное бассейнами.